Майк Квателе підтримує зв'язки з Леням. Він майже, майже погодився приїхати в тому році. Я маю увазі перед чемпіонатом світу, але отримав травму. Підтримує зв'язок з, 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 з усіма гравцями. Є, є зв'язок. Я не маю, не маю ніяких сумнівів, що Михайлю приїде, приїде, тому що хлопець. Молодий, талановитий і хоче грати за збірну України, це для нього ну, пріоритет. Там ще є, ви знаєте, що не зміг нам допомогти такої Баламбо, який народився в Донецьку і має зараз громад... баскетбольне громадянство України. Він дуже непогано грає в своєму університеті в Weber State. Майже, майже кожну гру робить дабл-дабл, ну там розумієте, що це таке, так. Да? І е, е, Володимир Герун грає в Портленд в Портленді, який теж в стартову петирці виходить, і дуже непогане непогані результати дає. Так що є таке вже молоде покоління, яке може е, під, під, підсилити збірну команду. І ви бачите, з'являються хлопці, які вже е, в чемпіонаті України нема з одного боку багато ну втратив чемпіонат України і нема так багато легіонерів з одного, а з іншого боку, зараз вже є хлопці, які звертають увагу як кандидати в збірну. Тому це непогано теж. Так що я думаю, що конкуренція буде дуже серйозна. Але нам повинна повинні ми вирішити дуже багато питань. Це питання фінансів. Знаєте, організаційно ми все зробили, вже ми вийшли на якийсь рівень. Зараз, зараз основна проблема у нас це фінансування, яке в країні зараз дуже нелегко знайти. Звезд Господи. перспектива, что вернется в форму Лещук, если у него такая заинтересованность? Смотрите, Сергей Лещук у нас, это наш э, легендарный баскетболист, который э, отыграл с травмами, вопреки всему, в самое тяжелое время за сборную Украины. Если Сережа захочет играть в сборную Украины, если у него не будет травм, то мы всегда добро пожаловать э, им для него. Но э, суть в том, что он настолько выкладывается в чемпионате Испании, да, и как бы желание у него по ходу сезона всегда есть. Когда он возвращается домой, ему наступает время лечить травму, чтобы продолжить карьеру, чтобы, естественно, заработать еще какие-то деньги, использовать свой талант, чтобы как можно больше продлить свою карьеру. И, в принципе, он понимает где-то внутрь, как я понимаю, что ему сложно выдержать весь сбор вместе с молодыми ребятами, потому что потом у него не будет восстановления на сезон в Испании. Поэтому вопрос сложный. С одной стороны, тренерский состав хочет, чтобы он все-таки полноценно принимал с начала сбора, потому что когда игрок приезжает в середине сбора, в конце сбора, это уже не то, да? Это, ну, это ломает немножечко атмосферу в команде, психологически и как-то так. И если он готов, и готов, у него есть мотивация, то мы с удовольствием. Не только Лещука, и Дроздова касается. Следите ли за выступлениями Кравцова в Китае, вот оцените уровень самой лиги и выступление Славы там? Ну, не знаю, я не могу оценить эту лигу, конечно, впечатляют иногда. Конечно, следим. Каждый день смотрим с утра результаты всех наших легионеров, которые кандидаты в сборную. Впечатляют его периодически, конечно, цифры. Надеюсь, что, скажем, просто то, что Слава будет играть, там много, да, потому что он много лет был в БК Киев, я его хорошо знаю, и... Специфика Славы Кравцова в том, что он должен много играть. Вот когда он много играет, он дает результат. А вот, например, два года он практически не играл да, в НБА. Мало того, он получил травму, вовремя не сделал операцию. И это сказалось на его выступлениях, скажем, на чемпионате мира и его личных выступлений и выступлениях команды. Поэтому я надеюсь, что Слава, как бы, знаете, как в спорте говорят, вкатится в игру, почувствует уверенность в себе. Даже если там чемпионат Китая не, явно не чемпионат НБА, но тем не менее количество игр, переезда, наверняка там есть неплохие легионеры. Оно даст возможность Славику уже как бы, быть, стабилизировать свою игру и, скажем так, не... Когда игрок много играет, он и меньше травм получает, потому что он уже привыкает к этому ритму. А когда игрок не играет, выходит, начинает много играть, это вот и в этот момент, конечно, происходит травм. Поэтому будем надеяться, что, скажем, Слава останется основным нашим центровым. Это не обязательно быть центровым в стартовой пятерке, а выходить он достаточно полезно нам всегда помогал, делает очень много черновой работы. Ну, теперь еще прибавится, если он прибавит в нападении забитым очкам, то это, конечно, большой плюс сборной. У него отличные физические данные. Он Такое, знаете, тело для баскетбола, руки, все у него создано для того, чтобы быть хорошим, сильным игроком. Я надеюсь, что тот опыт Китая и опыт, и количество игрового времени, и результаты, ну, как бы, укрепят в нем уверенность в себе. И он сможет уже давать результаты в сборной.